Ребята, всем привет! Сегодня хочу быстро рассказать о такой проблеме, как скрип торпеда, а стекло, лобовое. Вот. Это у кого стоит пластиковая торпеда, пластмассовая, это все такое проявляется. Вот сегодня покажу на примере своего автомобиля Suzuki Vitara. Там стоит пластиковая торпеда, пластмассовая. И при отрицательных температурах, она начинает скрипы издавать. Ну, какие скрипы я вам рассказывал в предыдущем видео. Вот. Сегодня решу эту проблему и попробую вам детально рассказать, как это правильно сделать. Все, погнали. Уплотнитель. Вот так выглядит он. Это на лобовое стекло. Вот. Я вам покажу, как его правильно туда посадить, потому что просто его вставил, чтобы вот эти два конца, вот так вот было. Это неправильно. Он будет выскакивать. Вот верхняя часть будет вываливаться, он будет выпадать у вас со временем. Вот, я покажу, как это правильно его там вмонтировать. Начнем, значит, с торпеды лобового стекла, уплотнителя Т-образного. Значит, берем сначала, ложим уплотнитель и отмеряем от черной части торпеды до черной. Вот таким образом оно должно выглядеть. Но это просто чтобы вы туда его направили. Вот, смотрите. Раз. Ну, то есть оно все легенько заходит. Вот. И, в общем, делаете до конца, отрезаете. И потом я вам покажу, что самое главное здесь, чтобы это все нормально держалось и не выпадало. Так, смотрите, обрезал вот по окончанию. Вот таким образом уплотнитель сидит. Но смотрите, если он будет так, то верхушка будет со временем, она будет вываливаться. То есть надо взять типа какой-то вот такой штуки, ну, без разницы. То есть лишь бы вы могли достать туда и вот эту верхнюю часть провалить туда. То есть протолкать. Сейчас я сделаю кусочек, я вам покажу. Так, смотрите, вот берете поверху и вот эта вот верхушечка, которая на стекле, ее проваливаете, выравниваете, значит. Получается, уплотнитель будет не стоять вот так вот дыбом, а он должен быть, вот эта кромочка вот по краю торпеда, и она должна быть ровная. Вот она так должна выглядеть в оригинале. Вот. И тогда она не будет у вас выпадать. Вот. Если вот там у вас не получилось с первого раза, ничего страшного. Можете вытащить этот уплотнитель обратно, все заново заправить. То есть это все тут регулируемое. Вот. И таким образом оно должно быть вот так, Итак, ребята, это меня заняло 5 минут времени, грубо говоря. Вот так вот должно это все выглядеть в оригинале. Вот, то есть верхняя кромка, она заправляется под стекло, а нижняя вот эта вот, она ложится сверху на торпеду. Вот. Получается вот такой вот результат. Вот. Как это будет работать на деле, я вам напишу потом в комментарии. Ну, там поезжу сутки-двое и напишу, работает это или не работает. Ребята, доброе утро. Значит, проездил я вчера вечером, ездил в дальнюю поездку. И вот хочу сказать, что вот этот уплотнитель, который я поставил туда, то он справился со своей задачей на 100%. Так как вообще никаких скрипов и там стуков не наблюдалось. Так что смело рекомендую брать такой уплотнитель, у кого есть проблемы какие. Вот, ставить, и все, и будет вам счастье.